возникают проблемы с заменой персонала. В по 8 человек в лодке. Там начался штурм. Спереди военной России, сзади военной России на БТРах. То есть, в принципе, стало понятно, как, зачем их собирают и что нас ждет. Наводили на людей гранатомет. Регулярных войск Российской Федерации под чем нет. 24 утром у меня сын должен был ехать на работу, менять как раз третью смену. И электричку отменили и не пустили. То есть стало уже сразу понятно, что возникают проблемы с заменой персонала. И буквально в этот же день я уже сюда в офис-то подошел и зада начали задавать вопросы, а как дальше-то будем жить. Поэтому про ротацию с самого начала разговоры были в другом виде, что как это сделать, не было понятно. И в принципе было понятно, что в ближайшие там, несколько дней, неделю, и только можно готовиться к этому, раньше ничего не состоится, особенно когда там шли активные боевые действия и в районе станции, и уже ближе к Киеву. Мы прекрасно знаем, что ездим мы на работу через Беларусь, через территорию вражескую. То есть вопрос был понятен, что это будет нелегко, долго и сложно. Каждый день здесь проводились совещания. Мы на них приходили, либо если не приходили, то старший НСС выдавал информацию нам по телефону. Конечно, мы знали, чем живет станция, как что. То есть, насколько вы... Какая информация о станции была, мы все ее знали. Ну, самое тяжелое было это убедить супругу, что мне туда надо ехать это первое. Второе, кому ехать. Дело в том, что среди, вот мы с Сергеем Васильевичем вдвоем поехали, мы с как будто бы из оставшихся, не считая Гейку Валентина, который уже там был, мы как будто бы более старые были по возрасту. Соответственно, у нас малолетних детей нету, а у других они есть, поэтому это как-то решалось, в принципе, автоматически что мы должны ехать. ну изъявили, сказали, что мы поедем. Так она и вышла. Ну, конечно. Конечно, тревожь, тревога была обязательно. Была, была, не, была неизвестность, была тревога. Но вы знаете как? Наверное, меньше о том, как там мы будем работать или что там будет, как больше о своих родных в городе. Наверное, вот так больше, потому что там примерно, ну как, как бы не было, мы там выполняем работу, мы на рабочем месте, мы занимаемся своим делом. А вот что творится в городе, для нас уже становится неизвестным, недоступным, помочь мы не можем. Тревога была больше в этом, по крайней мере, мне так кажется, у меня. Когда мы приехали на ЦУПД и увидели деревянную плоскодонку, в которой больше восьми человек не брали, было некоторое удивление. Если вы вот, видели мультфильм «Дед Мазай и Заяц», это про нас. То есть, видимо, другого возможности не было. Да? Через речку Днепр да, мы переправлялись на небольшой э, плоскодонной лодке с типичным Дедом Мазаем в ушанке. По 8 человек в лодке. Вот так вот, туда-сюда. Но у нас опять-таки, опять же, нам было проще. Мы бы хотя бы это делали днем. А вот смена, которую мы сменили, они уже заканчивались в темноте. И вот у них, наверное, эмоции были намного интереснее, чем у нас. Ну, радовало то, что не было сильного ветра и волны. Если была бы волна, я не знаю, наверное, ротация тогда бы в тот момент и не состоялась. Но благо все обошлось, персонал переправили, вот это получилось. Вот. А дальше, дальше встретили военные на берегу уже вооруженные. Конечно, было удивление некоторое, что они уже у причала или как это назвать, куда мы причалили, они уже стояли. Сначала почти как в мирное время белорусская таможня, граница, а потом наши автобусы спереди военной России, сзади военной России на БТРах нас сопровождали, всех проверили, все проверили рюкзаки, документы и везли. На нас встретили опять же вооруженные люди. Одно счастье, что было приятно видеть Валентина Гейку, который активный, живой, здоровый и активный. Довольно быстро все, все распределил, объяснил кому какие действия выполнять. Мы меняли Валентина Гейку, Валентина Александровича, который провел там 30 с лишним дней один. Мы-то мы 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 вдвоем заехали, а он один. Я думал, что он будет какой-то весь такой уставший, подавлен. Нет, он был молодцом. Бодрый, энергичный, готов работать, все нам рассказывал. Вот, наверное, это может быть. Дух персонала не был подавлен, люди все были в хорошем состоянии психологическом. Если не брать то, что они разгромили многие, скажем, помещения и оборудование, то внешне ничуть не изменилось. То есть как-то вот приехали и приехали на свою станцию. Единственное, что да, кругом были войска чужие, это правда. Это очень резало глаз и напрягало сильно. А так, наша станция. У них на четвертом этаже Кван, здание Квант находилось как бы офицерское общежитие. То есть там генералы жили, жили офицеры. И вот им нужно было там убирать, уборка периодически производить. Сами, естественно, этого не хотели выполнять, но как он зашел офицер-полковник, их сказал, значит, сами убирать мы не будем. Военнопленных привлекать к этому, дабы не унижать их воинского достоинства, мы тоже не будем привлекать. А вот среди вашего персонала мы бы хотели, поэтому говорит, есть, у меня есть предложение, от которого вы можете не отказаться, просто я хочу, чтобы вы в это решили вопрос. Мы, кстати, этот вопрос почти решили. Я с девчонками пошел в столовую и переговорил. Двое изъявили желание, что там буквально что-то по полчаса два раза в неделю. То есть это не так уж долго. Девчонки согласились. Но в этот же момент начался штурм Славутича. Вот здесь стрелять начали. Нам со Славутича позвонили и супруга и все, все собственно, позвонили, что там начался штурм. Мы начали пытаться выяснять у командования, что происходит в Славутиче. Они нам до этого рассказывали, что ЧАЭС, персонал ЧАЭС, город Славутич максимально хотят сделать, чтобы тихо, мирно было, потому что они понимали, что нужно персонал. Ротации следующие нужны, если здесь начнутся активные действия, просто персонал разбежится, никого у нас будет уже менять. Вот. Поэтому как будто вы обещали, что все будет тихо, и тут началась стрельба штурм Славутича на все вопросы, что происходит. Они типа, мы здесь ни при чем. Потом командование бегало звонить куда-то в Министерство высоко-высоко. И самый э, печальный ответ их был. Регулярных войск Российской Федерации под Славутичем нет когда тут шла война. И вот после этого, после этого, когда они ответили, такой ответ нам дали, мы им заявили, что любое сотрудничество с оккупантом и мы прекращаем, пока в Славутиче не наступит порядок, не оставите его в покое. Поэтому в итоге никто никуда выбирать не ходил. Кстати, они больше и не обращались. То есть они поняли, что дружить, назовем это так, мы перестали с ним. Нам четко сказали, что мы должны делать, куда ходить, какие разрешения нам требуются, и, в общем-то, больше нас как бы на нас сильного давления не оказывали. Но ну, само по себе неприятно, потому что ходишь, кругом стоят посты вооруженные, если что-то надо сделать, куда-то поехать, кого-то вызвать, обращаешься к их руководству, чтобы оно разрешило. Ну, то есть вот здесь как-то было, ну у нас вот на станции до, собственно говоря, отъезда их было, было более-менее, ну как-то ровно, что ли, можно сказать. Нас Кроме того, что были ограничены в перемещениях и в каких-то своих действиях, в принципе, сильного давления другого не было. А вот при объездах, при обходах персонала за пределы, скажем так, своих непосредственных рабочих мест, бывали инциденты. У нас и целились, наводили на людей гранатомет, такое было, и останавливали машину, например, с мусором, который везли в Лев, останавливали ее. И держали под дулом автоматов водителя, пока он к нему шел и обратно такое было. И были такие же инциденты на промплощадке. такое было. 30 числа у нас под АБК-1 стояла их вышка, радиовышка, ну, то ли связь, то ли, как потом еще одна из версий была, что это глушилка для для дронов, чтобы на, на не долетали, стояла 35-метровая огромная вышка на базе автомобиля. И вот ее 30 числа после обеда сложили. Ну, то есть подготовили к выезду. Она вот 31-го утречком рано уехала в итоге. И 31 числа с утра, буквально чуть ли там не в пол девятого, я просто заметил, что началось активное движение наших военнопленных в сторону бактовой зал. Они жили в защитном сооружении да, в подвале, как бы в бомбоубежище часть. А часть из них жила на третьем этаже в Сан-Пропускнике бывшем. Вот. Я решил сходить, посмотреть, что же происходит. Узнать. Они говорят, вот всех в актовый зал загоняет. А затем буквально через пару минут... На территорию, уже позвонили мне наши СФЗшники, служба физзащиты, вот Валера позвонил, на территорию станции зашло 14 автозаков. То есть, в принципе, стало понятно, как, зачем их собирают и что нас ждет. Собственно, так оно и началось они выстроились, как бы все эти их не вояки цепью в две, в две, стороны. Их по 10 человек начали выводить из оптового зала, вот, выводить сюда, вот на территорию. В автозаке стояли возле БК один с внутренней стороны, во дворе как бы. И туда вот ребят выводили, там их обыскивали, одевали наручники и грузили в автозаке. Вот после этого собственно, я позвонил руководству, сообщил, что происходит на станции, а затем кабинет закрыл и сделал объявление для персонала, что вывозят сволочи ребят в неизвестном направлении. Вот. Ну, генерал Якушев почему-то начали ломиться в двери, открыл там вояки. У нас на этаже пост их не находился вооруженный, там снайпер сидел и, и караул их не вот, они начали ломиться в двери, оказалось, что еще генерал Якушев, то ли он проходил мимо, то ли как он там оказался, непонятно, но короче, он обозлился, начал орать, зачем вы устраиваете провокации, сказал, я провокации не устраиваю, я, я объявил то, что вижу. После того, как мы сделали объявление по говорящей связи о том, что оккупационные войска вывозят наших нацгвардейцев в неизвестном направлении, нас заперли в кабинете, приставили автоматчиков, запретили пользоваться всеми средствами связи. И после этого мы только часа два или три, мы только слышали, что, только слышали, что происходит. Мы слышали, как убивают двери. Это удары были такие слышны по всему АБК-1. Да, собственно, вот это все, что мы видели и слышали в тот момент. Потом, после того, как нас уже разрешили, это часа через, пытаюсь вспомнить, наверное, часа через три после того, как нам запретили, после этого могли выйти и уже видели, как они грузили всякие бытовые и прочие приборы в свои машины, как они уезжали. В общем, за последний день, день отъезда, они компенсировали все то, что они относительно культурно вели себя до этого. То есть это был полный разгром, арты откровенно. Мы в коридор выходили потом, уже когда с под охраны нас э, освободили, как, как они груди, грузили награбленное добро. То есть, вплоть до того, что они, они умудрились у нас под АВК оставить четыре новых колеса от БТР, потому что им мешали блин, складывать награбленное. То есть им меньше всего интересовала их готовность, главное. Украсть побольше. А да. колорифер красненький, такой кругленький. Уже ребятам рассказывал, некоторые даже признаются, предполагают, что это их, как они в автомобиль пытались запихнуть, а он не помещается, это, конечно, это жуткое зрелище. Один из них, стоящий на посту, как-то извиняешься, что но не все же мы такие, как-то вот так вот. Ну, может он не такой, но это, это, это сути дела, не меняет. Я сейчас даже уже сейчас не помню, у кого возникла эта идея, кто-то нам из персонала, по-моему, напомнил о том, что флаг-то надо поднять. Дал команду найти флаг, я не ожидал, что столько. Вернее, я сначала позвонил руководству, где старый флаг. Вот. Мне сказали, кстати, Гейка Валентин его увез сюда на Славутич, и он сейчас находится в музее ЧАЭС. Этот флаг, который оккупанты сняли, они его сняли на второй день. По-моему, даже не, даже, не, даже не в первый день, только на второй день сняли, Гейко его забрал. Вот. А надо нужен флаг, позвонил директору, и нам бы вот оккупанты ушли, надо бы флаг найти. А он говорит, вот увезли его, ищите у себя, может. Где-то там в кабинетах есть, а ключи найти. Вот. Но ну, я по объявил по громкой, ребята, нужен флаг. Оказалось, их штук пять нашли. Вот, то есть у ребят много чего было. Вот, в итоге флаг-то не только перед абк один был поднят, а и над караулом, над гаражами, ну, где обычно они у нас и были раньше. То есть их восстановили. Все. Ну, где-то ну, к 11 часам объявил, что будет поднятие флага собрались кто смог прийти с рабочих мест, потому что всем невозможно покинуть рабочие места, поэтому часть персонала подошла, я не знаю как это, как это сказать правильно, но эта церемония, скажем так, или это действо, наверное, в тех условиях настолько было уместным и настолько было именно правильным, все, кто на него пришел, все были одухотворенные лица. Все радовались, действительно, все с удовольствием пели гимн Украины. Ну и наш конверсалист Сосновый Евгений Николаевич, который по грубо говорящей связи спел гимн. А мне сказали, что вот уже не есть гимн, он будет. Я думал, он с мобилки его запустит, да он сам пел живым голосом. Ну может это даже ручная работа, как говорят, больше ценится. Это было душевно и проникло действительно в самую душу. Здорово было. Это было, наверное, то, что сделано было правильно и очень, очень хорошо.